здесь читаю стихи. Меня зовут Иванов Андрей, 7 лет, город Курск. Муса-Гали, капелька за капелькой. Паду на березы веселый апрель, запела в лесу голубая капель. И каждая капелька вниз головой летела и падала в снег голубой. И только одна развенела, боюсь, держите меня, не то разобьюсь. Дрожала она на апрельском ветру, сейчас я от страха, наверное, умру. Веселый апрель рассмеялся над ней, он дудочку вскинул и дунул сильней. И ветка качнулась, и капелька хлоп упала, зажмурясь в огромный сугроб. На пятое утро очнулась она и видит, бежит за волною волна, и ветер над морем, и чайки вдали,